Одним именем привезли, дед сказал, вышел что ё, какой Денис. И меня потом уже переименовали. Ну, конечно, мигранты поприезжали. Да, это их очень дохуя. Вы гадаете? Здравствуйте. Нет, Нет не гадаю. А что делаете? С россиянами общаюсь. А, понятно. Много у вас таких. О чем общаетесь? Провоцируете? Разговариваю. О В чем? политики. А, а, как, а вы новости не смотрит? А должна? Ну все смотрят, блядь, я хуй знаю. Может быть и вы должны. Пока а я же не все. Ах. Ну и что расскажете? Вы откуда? Город Терпень, Киевская область. Ты откуда? Красиво. Город Краснодар, Кубань. Исторические украинские земли. А -а -а -а. Мамкин историк, что ли, да? Как у вас а знаниями истории? Пожалуйста вам, если еще чуть-чуть дальше заглянуть. Или вы только до этого момента выучили историю? До какого момента? Ну, правда, исторические украинские земли. Ну что, разве не было кубанских казаков? Как они оказались на Кубани? Казаки? На конях прискакали. И что же они делали на Кубани? Расскажите. Турок вырезали. когда, в принципе, образовалась Кубань? Почему вот Кубань так называется? В образовалась она. Была изначально. Изначально это с какого периода? С давно. Мы все, Вы все выучили какие-то моменты истории до какого-то определенного времени, которое вас устраивает. И остановились на этом. Так я ведь вас спрашиваю, как человек, который так, да, на живет. Зачем цепляться за вот эти какие-то исторические там, что-то там. Не нужно цепляться, я не цепляюсь. Не я не хочу цепляйтесь. услышать истории вашего Кубань. региона. Интересно. Я в, Яку... я в Якутии родился. Рассказать ну, расскажите про тогда про Якутию. Всех выселили оттуда и переехали на Кубань. Был прииск, там работали, добывали золото, там все. Закрыли и на всех. И вот мы на Кубани. И мне все ходят и рассказывают, чья кубань. Турки говорят, наша. Армяне говорят, это вообще-то князь, Тигран был. Говорит, это все его земли были. Идите на Украинцы говорят, это наша, кубань была. Еще кто-то там рассказывает. Так это наша Кубань. Татаров только не хватало. Сыгом. Совсем. Ну, вы, чья Кубань? Это национальная страна, это логично. Ну так и есть и в ней живут люди. И вообще плевать, чья она когда-то была. Границы двигаются постоянно во всем мире. Кому-то что-то переходит, доходит, уходит, опять забирают. Это длится реками самого там до нашей эры. Вечные какие-то люди всегда не могут жить спокойно. Всего чего-то кому-то не хватает. И что-то происходит. А кто-то просто живет и наслаждается жизнью. Ему думать об этом что там кто-то, что-то, ну и что, ну теперь я тут живу, и что мне теперь сделать? Вот. приехали, меня в город привезли сюда, меня никто не спрашивал, сказали, вот тут будешь жить, вот этот дом, я пошел там, или вот тебе палка, и, и пи***, потом вырос, я говорю, так, пи***, в университете, такой, хорошо. Так, а кто вы Стас по национальности? Я по национальности, у меня свидетельство о рождении вообще буря, буря, на бурятском языке. Но ну, написано русский. И имя у меня там другое. Меня там назвали одним именем, привезли, дед сказал, вышел, ее какой Денис. И меня потом уже переименовали в Максим. Серега, у меня свидетельство о рождении, я его открываю, я ни, ни слова там не понимаю. Мате, бате, там кружочки с палочками, вот это бурятский какой-то язык там. Так вы все-таки бурят? Ну, я там родился, но я русский же. Мама русская, отец русский. Бабушка русская, дед украинец. Кто я? Человек, получается. Русскоговорящий. А какие-нибудь еще языки, кроме русского, знаете? Инженерный английский и еще чуть-чуть, чуть-чуть знаю этот армянский. Приходится, специфика работы такая когда они там «Окчабрат», брат!» Я знаю, что сказать. А вы в чат-рулетке специально Украину для общения выбираете? Я Россию сидел полчаса, клацал одни эти чеченцы, ну, короче, одни мусульмане были. И все, блядь, лежат готовы уже ждут. У И вас что с момента И... полномасштабного И... вторжения даже хлебзаводы Переквалифицировали под сборку дронов. Ну, у, меня, у меня родители в деревне живут. Ну, не, все, в... не все заводы, некоторые какие-то. Ну, я видел заводов, хлебзаводов, везде пекут булки. Всегда около хлебзавода есть чепок вот этот, куда зайдешь, там вот пахнет повидлом. И тебя тянет туда. Уедет, булку с повидлом. И ни разу на витрине не видел дронов. Кстати, дроны приобретать. Ни разу не видел. Вот. Хлебзавод в российском Тамбове наладил выпуск дронов. Никогда не был в Тамбове. Россия делает свои дроны на хлебкомбинате. может, у Тамбова конкурента где-нибудь под Тамбовом, они такие, пиздец, прогораем. Им такие, так давайте дроны собирать, они такие, так давайте. Вот вам. Ну, блядь, так вот, видите, на... Вот Что вам видите? бюджет И сейчас мэр Тамбова или этот директор завода Тамбовского, хлебобулочного, где-нибудь на Бали. Булки, дроны, тему. Все же деньги упираются. Все люди продажные. Но ведь Нет можно денег. продавать электронику, технику своим людям и таким образом тоже строить. Так деньги. нету производства. У нас нету производства. Ну какие-то есть, но их мало. Так а что мешает открыть производство, как вы думаете? Потому что дешевле купить. Представляешь, если здесь сейчас соберут что-то, оно будет стоить конь. Цена будет нереальная, потому что свои разработки. Вложение Это не рентабельно. Никто этим не будет заниматься. Проще наладить какой-то бренд, как и все это делают. Ты просто где-то заказываешь в Тайване, в Китае, тебе привозят, там же брендируют, как ты хочешь, под твоим брендом, и здесь продают. Тот же этот Борг, это же, по-моему, Борг, это русская, по насколько я помню, техника вот эта, чайники там, за 50 косарей. Или тостер 75, борг. Нож, ножи Борг, там 50 тысяч рублей комплект ножей. Он срался. Ну, люди покупают, типа, это круто. Но опять же, откуда их везут, где их производят, точно не в России. Он все сюда приезжает, брендируется как хочешь. Также можешь себе там заказать, как хочешь назвать. Там, Маруся назови. Да, О, я Мару... тебя. А, помнишь, тачка была Маруся? Спортивный, типа, концепт-кар, который в, этом, в Монако даже на выставке был. Нет, не знаю. Да, была такая тачка, Маруся, там типы, они с Маги были, это Московский автомобильный дорожный институт. И они прям там загорелись идеей, типа, создать свой спорткар. Они его создали, его выпустили на какой-то показ ну, там, в Монако, по-моему, где-то там выезжал. И потом их прикрыли. на типа, неинтересно. И там, опять же, берешь ее, там электроника, да, она вся была местная, они сами там паяли эти блоки, схемы, все это, все это. ну там проводка, видно, Советский Союз. Все, собрано на коленках. Мотор там, по-моему, Рено стоял или Ниссан. база своя была, да, типы начали создавать. И то ему резали, сказали, все, короче, закрывайте, и там они сейчас какие-то там коллекционеры выцепляют эти... Маруси, там хранят все в гараже. опять же, надо болеть. А как бы вы описали вот, Россию в трех словах? А зачем мне ее описывать в трех словах? Ну, для вас вот. Я в горы уезжаю, сажусь на электричку, на велосипед, уезжаю в горы, хуй куда, когда телефон там вообще неделю у не ловит. И там можно описывать и описываться. Смотришь, ну, красота. Никого нет, горы, ни людей. Там Сибай, Донбай, мест. Ну, конечно, не три слова, но допустим. Вы думаете о встрече, о встрече в Аляске, Путина и Трампа? Зачем Путин поехал на эту встречу? А я откуда знаю, что пресс-секретарь Путина? Так он же ваши интересы представляет. А я почему должен этим интересоваться? Наверное, потому что вы гражданин государства. Мне не интересно. Ну, поехали, сейчас что-то там опять договорятся, там, разрулят, порулят. Неизвестно. А может не договоряться. А может еще хуже будет. А может договоряться. Может, нам будет плохо. Может, вам будет плохо. Кто там знает, чего они там. Обычно на такие встречи уже едут не договариваться. На такие встречи едут подписать. То есть уже все договорено, поэтому не встречаются. Я так думаю. А как бы вам хотелось, чтобы эта война закончилась между Россией и Россией? Мне просто, чтобы она закончилась, если. Просто. На каких Может, условиях вы видите окончание? Да мне плевать, какие условия, просто закончить это уже сумасшедший дом. Да. У вас есть знакомые, которые погибли в этой войне? Угу. Mm -hmm. Вы были на похоронах? Нет, я на похоронах... Один раз в жизни был на похоронах у своего деда. Больше не был никогда на похоронах. Не нравится мне это мероприятие. Хорошо, как вы считаете, вот, ваш знакомый, за что он погиб? Да я понятия не имею. За что-то погиб, 100%. У каждого в голове свои мысли, свои идеи. Как я могу залезть человеку в голову и что-то там? Почему он так сделал? Кто его знает, почему он так сделал, почему так? У вас какие-то вопросы есть? У меня? Сколько? Чем ты вообще занимаешься? В данном случае общаюсь с тобой в четвертке. Да, а еще чем. Работаю в строительной компании, продаю недвижимость. О. А, ты мы... Только думал, там сейчас какой-нибудь инженер ПТО, там, проектировщик. Продаю. Я всю жизнь говорил, что риэлторы без Для этого бизнес. нужно знать технологию строительства и ориентироваться. Это интереснее гораздо, чем продавать. Это в договорах. Что? Говорю, это же интереснее гораздо, чем продавать просто. Так а ты не продашь, если ты не будешь знать продукта, который ты продаешь. То есть ты знаешь все СНИПы, ГОСТы, стандарты, какой бетон был залит, когда был залит, какая плита, какое основание. Ну, возможно, не все, но основную информацию я знаю. Это очень хороший дом. Сука, купи уже. Я спрашиваю, да? это единственный риэлтор. Ты купи. Я не риэлтор. Да, да ты, да. блядь, в ипотеку. На кредит под миллиард процентов мне банк за это Ну, Риэлторы, согласись, бесполезная профессия. я не риэлтор. Ты не, не а чувствуешь кто? разницы. А ты кто? Риэлтора продают всех и, всю, и разные не виды а... недвижимости. Я продаю недвижимость только одного единственного застройщика, работая в его строительной компании. Все. А как называется? Только как в называется? отделе продаж, не скажу. Менеджер по продажам Альфа групп строй ребилд. Ты же будет так. А что, Так. А сейчас она как? Поднялись? Да, час около десятки она строит, даже больше. Где-то на 3 миллиона подорожало. Ну прям неценово. А То есть у меня цены поднялись на жилье. Очень сильно. Но сейчас опять падают, кстати. В Какой-то момент был пик, вообще не, не покупали, начали замораживать стройки, там котлованы, это все морозилось. А сейчас начало опять вторичка сначала сильно упала, а сейчас и новостройки начали падать. Но опять когда война упала. началась, тогда начался пик падения. Нет, он... Нет, пик падения начался вот где-то. Ну, вот с Нового года. Прям думаю, С чем он был связан? Они просто неадекватные цены начали ставить. Просто перес... рынок умер. Осталось там в крае там 4 застройщика, там, да, топовых. Вот эти все мелкие шараш, монтаж, они все закрылись. Так это ведь а. логично на самом деле. Ну да, то есть они начали потому драться потому цены. Что и недостаток рабочей и... силы. Нет, а сейчас рабочая сила. Ну, От конечно, же, мигранты поприезжали. Да, это их очень дохуя. А ваша рабочая сила поехала за деньги на СВО? Наша рабочая сила очень много. Бригад, пацанов. Ну, я с кем общаюсь, у меня электрики там бригады, но их заказывает премиум сегмент. То есть там все русские пацаны, у них там такое оборудование, и они, естественно, берут дорого ну а кто будет дорого? Ну, и они все сразу выкупили, что ну, здесь надо работать не на массу, а на, именно на, на элиту. Когда ты работаешь на элиту, у тебя всегда две заказов. И, ну, и, естественно, нужно соответствовать качеству выполненных работ, материалы, отношения к работе само. То есть таких вот этих тяп готовы, они, ну, я таких в жизни не закажу, мне проще самому сделать. Я открою. YouTube, посмотрю, как это делается, и сам сделаю не хуже их. А которые именно качественно делают, они стоят. Там пацаны, как бы электрики, вот у меня знакомые, они однокомнатную квартиру там в 50 квадратов, 60 электрику, у них выходит, если человек заказывает там, под ключ, у них выходит там полтора-два миллиона, электрика только. А люди за это деньги ремонт делают, еще и мебель обустраивают. Ну ты ведь понимаешь, что для этого должна расти покупательская способность, а она при этом падает. Ну, почему? За счет нет? Высокого нет. уровня инфляции, то есть. Деньги, деньги сейчас ой, -ой, -ой Я говорю, я сколько этих кризисов Ну Какая-то часть платежеспособного населения. Фойна, блин, заходишь в заходишь, галерея, СБС, эти торговые центры, Красная Площадь народу пить протиснешься, покупаю, покупают, покупают, покупаю там в эту, блядь, в Рено Логана сел, там с покупками, не знаю, на 150 тысяч, блядь. Ну, блядь. Откуда деньги? У меня знакомые работают там, ну, в какой-то хуйне. Она в магазине там ну, 60-70 тысяч пусть ей платят в месяц. Он там какой-то там, где-нибудь там в Россетях какой-нибудь там, электрике. Ему там 90 платят. Турция, Египет, Турция, Египет, Эльбрус. Это постоянно кайфу, думаешь, что они так делают? В одного зарабатываешь в два раза больше. И я не знаю, как эти люди живут. Новые покупки, тачки, в кредиты, наверное. Сильно, сильно очень в кредиты. А сейчас что делать, если война не закончится? Заводить, выдавать кредиты, блядь, тем, у кого уже есть кредиты. Блядь. И ставку уронили, короче, там что-то запретили описывать банкам и судам имущество, типа недвижимости. Короче, сейчас вот эту нагрузку кредитную хотят гасить. Потому что люди набрали очень много кредитов и прям под них закон запилили, что угу. можно, а что нельзя. А что думаешь, вот если война не закончится и будет происходить мобилизация? Если тебе придет поведение, Нет, ли, пойдешь воевать? Вряд, вряд ли. Вряд ли будет мобилизация. Ну, она и есть сейчас на данный момент, ее никто не прекращал. А добровольцев нет ну, добровольцы само собой, но и мобилизация не завершена, нет ни одного подтверждающего документа. А срок действия в самом не базе знаю. о мобилизации я... не предусмотрено. Насколько я знаю, что ну, никого нигде никого, не принуждают ни к чему. Даже когда была мобилизация, у меня на работе мужики ходили. Такой, блядь, короче, пиздец, сейчас все заняты, завтра придет, такой, ну ладно, блядь, повестку пришлете туда еще одну? Ушел. До сих пор не прислали, блядь. Ну, предположим, что тебе придет повестка, что ты будешь делать? Я что буду делать? Ну да, вот идет полномасштабная война с Украиной, тебе приходит вряд. повестка. Мне вряд ли придет. Если будет э, полная мобилизация, придет абсолютно все. А зачем она нужна полная мобилизация? Ну, если не достигнут никакого решения переговорами. К примеру, предположим. Я сейчас не нету никаких результатов переговоров. Вот война продолжается. Но, чтобы я фантазировал? Она... Что что? Ты хочешь, чтобы я фантазировал? Ну сейчас нету никаких предпосылок к окончанию войны. А я не могу фантазировать. Я не знаю, что будет. Никто не знает, что будет. Ну вот ты видишь, война идет. Тебе дают повестку. Что ты? Как кто мне даст, кто стоит ждет за дверью, гибает. под сталью печки, ебать. Ваш, блядь, местный повестка, нахуй. Да с чего вдруг? До этого не пришли. Сейчас должны прийти, что ли? Ну, предположим. Блядь, я да, понятия не имею. Я не могу, блядь. Я живу сегодня, я знаю, что будет сегодня, и что будет примерно завтра до 9 утра. Дальше у меня туман, блядь. Что-то будет, блядь. Прилетали украинские дроны? Куда? В, город? в мой ну, город. Где ты еще живешь? Блять, ну я не видел лично. Видео видел, лично не видел. Как думаешь, кто в этом виноват? Понятия не имею. Я ж не судья, судить кого-то. Понятно, у тебя вопросы есть? Так, сколько человек смотрит тебя? Я не смотрела, какой сейчас онлайн. Говорит, я не смотрела, какой сейчас онлайн. меня. У тебя что, не рассвечивается или нет? Нет. Не может быть такого. С какой целью ты интересуешься? Ну, просто интересно. Потому что ты говоришь, у тебя вопрос есть, я задал. Ты такая, я не смотрела. Ты же читаешь там вопросы, говорят, А вот это спроси, а вот это спроси. Нет. А, не а вот это спроси. Вот это спрошу, а вот это не буду спрашивать. Ты хочешь поотвечать на вопросы из чата? Нет, мне это неинтересно. Если у людей есть вопросы к другим людям, выйди на улицу и задай его кому-нибудь. Почему задавать? Мне, наоборот.